Stop Chewing So Loud. Это американский мем по ФНАФу. Сегодня расскажу, в чем его смысл. Stop chewing so fucking loud, bro. Leave that little guy alone. The fuck is you gonna do if I don't? Этот мем появился относительно недавно, примерно так же, как и мем «Дороже Родины». Только «Дороже Родины» — это наш мем, СНГшный. А вот «Stop chewing so loud» — это мем, появившийся как раз в американском ютубе. В этом меме обычно Чика начинает жевать пиццу, и идет разговор Фредди и Бонни. Фредди начинает говорить Чике, чтобы она перестала жевать настолько громко. Бонни же в ответ говорит, чтобы Фредди оставил Чику в покое. Фредди говорит, что чтобы ты делал на моем месте. Ну или типа того, я не знаю. Переводчик из меня не самый лучший. И Бонни начинает нападать на него. Все это сопровождается мемным звуком. И такие мемы есть не только со ФНАФом. Stop chewing so fucking loud, bro. Leave that little guy alone. The fuck is you gonna do if I don't? Итак, сразу объясню, что есть, конечно же, оригинал данного видео, потому что вся эта фраза, весь разговор, это, конечно же, звук. А откуда в наше время берутся мемные звуки, правильно? Из ТикТока. А вот и оригинальное видео. Stop chewing so fucking loud, bro. Leave that little guy alone. The fuck is you gonna do if I don't? Ну а с вами был я, Шелтер. Всем удачи, всем пока. Увидимся в новом видео.